Взятки сотрудникам ДПС пытаются дать постоянно на закрытие глаз на нарушения и за несоставление протоколов. Двадцать 3 октября 2017 года. Окрестности Химок. Вашутинское шоссе. Раннее осеннее утро с первым снегом. Водитель, как и все, следует на работу. И что же он видит? В переулке находится экипаж ДПС Химкинского отдела. Государственный регистрационный знак О396950 РУС. Один водитель находился возле автомобиля, второй находится возле костра. Что же он там сжигает? Или решил погреться в конце смены? Замерз бедолага. А сжигает он бланки постановлений об административном правонарушении, причем старого образца, действующие до 2009 года. То есть те бланки, которые не относятся к бланкам строгой отчетности, поскольку они не действуют. Налицо признаки развода со стороны сотрудников ДПС, известные каждому водителю, а именно – нарушитель приглашается в патрульный автомобиль, в котором находятся два инспектора, один из которых достает бланк протокола постановления, второй сидит рядом и обрабатывает водителя. Водитель в конечном итоге соглашается на передачу денег, протокол с заполненной шапкой уничтожается. Я не утверждаю, что это действительно так. Не берусь утверждать, поскольку налицо только признаки, и это может установить лишь служебная проверка. В связи с этим обращаюсь к руководству отдела ГИБДД по городскому округу Химки с тем, чтобы была проведена служебная проверка и были выяснены все обстоятельства, изучены, показанные на данном видео. Обращаюсь к водителям. Не провоцируйте инспектора на получение взятки, ведь ответственность предусмотрена обоюдная. Либо отстаивайте свои права, если у вас есть воля и знания, либо несите заслуженное, а порой и незаслуженное наказание. Всем удачи на дорогах! Кроме того, уголовная ответственность предусмотрена за дачу взятки должностному лицу лично, либо через посредника. Данное лицо может быть освобождено от уголовной ответственности в случае, если оно непосредственно после совершения преступления сообщило о данном факте в правоохранительные органы. Извините, неправду говорите. Надо закон читать.